Позвони мне, позвони. Позвони мне, позвони. Позвони мне. Фак! Через время протяни. Голос тихий и глубокий. Ой, мимо вот этот не надо кусок вставлять, где я мимо спела, не надо. Как я... Долгожданный голос твой! Опять мимо, ну что ты будешь делать? Но настроение-то, видите, давайте просто... А пусть это будет без звука. Без тебя проходят дни. Что со мною, я не знаю. Умоляю, позвони. Позвони мне, заклинаю. Да-да-да, звезды тают, допустим, над Москвой. Может, я забыла гордость. Как я хочу я слышать голос, как хочу я слышать голос. Долгожданный голос твой. Позвони мне, низко мне, очень низко. Если я в твоей судьбе ничего уже не значу. Удаляться наверх. А тебе? Я смогу, я не заплачу. Эту боль перетерпя, я кричать не перестану. Все равно счастливой стану, все равно счастливой стану. Даже если без тебя. Позвони мне, позвони. И тут надо бегать. Я, кстати, могу выбежать из машины сейчас и побегать, потому что мне на этом светофоре еще полчаса стоять. Тарам, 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 тарам. Что, конец? Ну все, я типа допела. Вдруг скоро ехать придется.